Главная идея аптечной сети «Будь здоров» – это предоставлять необходимые лекарства по доступным ценам. Аптеки «Будь здоров» постоянно расширяют вид своих услуг. Для удобства жителей города Канаш аптека «Будь здоров» по адресу проспект Ленина, 31 изменила свой режим работы с 7 утра до 24 часов ежедневно. Чтобы максимально удовлетворить желания наших покупателей, помимо доступных цен и широкого ассортимента, мы принимаем индивидуальные заказы. Для тех, кто хочет сэкономить свое время, возможно забронировать лекарства на интернет-сайте www.rigla.ru и получить их в аптеке. Будь здоров! Сеть близких вам аптек. В аптечной сети «Будь здоров» действуют полезные программы, с помощью которых экономить стало еще выгоднее. Это карта постоянного клиента «Аптечный кошелек» и программа «Спасибо от Сбербанка». Держатели карты «Аптечный кошелек» участвуют в акциях и распродажах. Новогодний подарок владельцам карты «Аптечный кошелек» – 250 бонусов. Воспользуйтесь ими до 31 января 2018 года. Сделайте ваши покупки выгодными. В этой аптеке я заказывал лекарства. Каждый раз хожу в эту аптеку, и мне нравится. Подробности акции уточняйте в аптеках сети «Будь здоров». Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире передача «Первая помощь». С вами Елизавета Алексеева. Тема нашего разговора сегодня – несчастные случаи среди детей первого года жизни. По статистике, основное число травм с летальным исходом приходится на раннее детство, то есть на тот период, когда ребенок еще совершенно беспомощен, а уход за ним – дело нелегкое. Молодые родители уверены, что несчастье может случиться с кем угодно, только не с их любимым малышом. Вера, конечно, это очень хорошо, но жизнь упрямо говорит, что травма – результат родительской ошибки, недосмотра, а не просто случайность. Посетите детское травматологическое отделение, и увиденное там натолкнет вас на многие умные мысли. Сколько же там маленьких страдальцев? Нельзя измерить глубину родительского горя, когда с жизнерадостным и здоровым ребенком вдруг происходит несчастье. Он остается калекой или гибнет от нелепой случайности. Мама взяла грудного младенца к себе в кровать, задремала, во сне подмяла кроху под себя и своим телом перекрыла ему дыхание. Когда проснулась, малыш уже посинел. Нередко, чтобы занять малыша, мать дает ему поиграть с полиэтиленовым пакетом, а сама на минуточку спешит на кухню. Этой минуточки вполне достаточно, чтобы несмышленыш надел на голову пакет или прижал пленку к лицу. Последствия могут быть самые печальные. Как ни странно, дети первого года жизни нередко страдают от ожогов, которые наносит им любящая мамочка. В ожоговое отделение попадают малыши, которых выкупали в горячей воде. Чем более маленький ребенок, тем более чувствительна его кожа к воздействиям высоких температур. И еще много опасностей подстерегает малыша в быту. Содержимое бутылочки или баночки с детским питанием, хотя сама бутылочка или баночка остается холодной, может очень сильно нагреться в микроволновой печи и вызвать ожог. Миниатюрные батарейки из игрушек, часов легко проглотить, а они содержат едкое вещество, способное вызвать прободение стенки желудка или кишечника. Кастрюля с кипятком, поставленная рядом с ребенком, которую он может схватить за ручку и опрокинуть на себя. Швейная иголка, которую мама по забывчивости или в торопях воткнула в спинку кресла или дивана, или уронила на пол. Ребенок ее может найти и подобрать. Дальнейшие действия ребенка просто непредсказуемы. Он ведь может уколоться иголкой или даже попытаться ее проглотить. А как привлекателен для малышей огонь. Они готовы схватить руками пламя спички, раскаленный уголек из камина. Ведь это красиво. А сверкающий никелем чайник, утюг, ну как к ним не потянуться? Ребенок может не только потрогать раскаленный металл, что еще хуже, может уронить горячий утюг или чайник на себя. Давайте послушаем рассказы тех родителей, в семье которых случилось несчастье с ребенком. А у нас сын выпал из магазина тележки в супермаркете головой об пол. Думал, умру прям там же, аж в глазах потемнело и сердце прихватило. Обошлось. Оторвалась веревка от санок, когда я бегом вез их. Дочка тормозила в дерево, минус 2 зуба. Хорошо, что молочный. Сын, еще не умевший ходить, уполз ночью из кровати и завалился под стояк отопления и получил ожог. И пришлось долго лечиться в ожоговом отделении.
А у меня был случай, когда я слинг осваивала, повязала, иду хорошо так после коляски, и упала. Упала прямо вперед, чуть только успела развернуться, чтобы совсем ребенка не придавить. Почему упала, не знаю. Или центр тяжести нарушился, а я еще не привыкла, или просто слинг неправильно повязала. Тоже все обошлось, но остальное время дочкиного младенчества я только коляской пользовалась. Мой ребенок 8,5 месяцев съел уголок упаковки с майонезом, вытащив его из пакета с мусором, стоящего на кухне. Я спал, а жена была в другой комнате. Закончилась больницей. Ребенок подавился, посинел, закашлялся. Муж вызвал скорую помощь. Все обошлось. Ребенок прокашлялся, яичница вылетела, но в больницу ребенка под наблюдение пришлось положить. У детей первого года жизни часто случаются черепно-мозговые травмы. В первые месяцы жизни малыша они связаны с падением. Наиболее травмоопасным считается возраст с 3 до 4 месяцев, когда младенец осваивает переворачивание с живота на спину, свое первое самостоятельное изменение положения тела в пространстве. Перед тем, как начать переворачиваться, младенец тренируется, поворачивается то на один, то на другой бок, закидывает ножку, кряхтит, стараясь перевернуться, и в какой-то момент переворачивается. Это неожиданно для взрослых, так как они успели привыкнуть к образу послушно лежащего на спинке ребенка. Именно здесь и подстерегает опасность. Стоит маме на секунду отвлечься, сделать шаг в сторону, и ребенок падает. В 9 из 10 случаев дети падают с пеленального стола. А так как самой тяжелой частью тела является голова, то падение происходит головой вниз. К сожалению, порой родители оставляют ребенка в коляске без присмотра, считая, что там он в безопасности. И при этом забывают, что после 6 месяцев малыш уже может подтянуться на руках, приподняться и вывалиться наружу. А теперь об укачивании малышей. Сон – естественная потребность человеческого организма. Сон очень важен для малышей, поскольку за время бодрствования они получают массу новой информации. В течение сна головной мозг ребенка перерабатывает полученную информацию и отдыхает. Также происходит восстановление сил и функций всех остальных органов и систем. Если же ребенок не выспится, то будет вялым, раздражительным и капризным. Поэтому укладывание малыша спать – важнейший процесс, оказывающий прямое влияние на детское развитие. Но необходимость сна очевидна для взрослых, а вот малыши могут по-разному реагировать на важность этого явления. Кто-то засыпает мгновенно, другие же капризничают, плачут, подолгу лежат в кроватке с открытыми глазками. В этом случае многие мамы прибегают к старому проверенному способу усыпления ребенка – укачиванию. Но насколько необходимо укачивание? Вопрос неоднозначный. Размеренные движения способны успокоить не только ребенка, но и мать. Но если укачивание превратилось в привычку, то формируются негативные последствия. Ребенок долго не может уснуть. Порой приходится качать колыбельку или носить его на руках в течение часа. В то же время малыш быстро просыпается, как только его укладывают в кроватку. И слишком сильное качание – это уже не надежда на то, что малыш уснет, а ситуация, когда уставшие, отчаявшиеся родители теряют над собой контроль. Именно такое поведение взрослых может стать причиной травм разной степени у ребенка. Вестибулярный аппарат у новорожденных несовершенен, поэтому любые нежелательные вмешательства способны негативно отразиться на детском здоровье. У детей встречаются головокружение и даже обморочные состояния, которые взрослые ошибочно принимают за крепкий сон. В детской хирургии есть термин «синдром встряхнутого ребенка». При сильном встряхивании грудного малыша может травмироваться шейный отдел позвоночника, случится черепно-мозговая травма с кровоизлиянием в оболочке головного мозга и склеры. Известны случаи, когда дети погибали или оставались инвалидами. Иногда раскачивание малыша с частой амплитудой имеет последствия не сразу, а годы спустя. Нервозность, невнимательность на уроках, снижение зрения, проблемы со слухом, вегетососудистая дистония. Поэтому полезно для ребенка только плавное укачивание. Все взрослые должны уметь оказывать первую помощь при травмах и несчастных случаях среди детей. Однако в минуты тревоги они нередко теряются, паникуют. Если ребенок после травмы жалобно плачет, показывает на свою ваву, беду, это свидетельствует о том, что с ним в целом все в порядке. Все функции организма не нарушены. Ребенок реагирует на травму вполне адекватно. Кричащий ребенок передает вам очень важное известие. «Я в сознании». «У меня еще есть силы, я способен дышать». Постарайтесь не паниковать, осторожно возьмите ребенка на руки,
Постарайтесь его успокоить и вызовите бригаду скорой помощи. При ушибах приложите к пострадавшему участку холод. При подозрении на перелом или вывих не давайте ребенку двигаться. Тяжелые травмы нарушают жизненно важные функции организма – дыхание, сердечную деятельность, сознание. Тогда вы заметите, что ребенок выглядит необычно, он реагирует на окружающий мир иначе, его сознание помрачено или он поразительно спокоен. Если ребенок не кричит после травмы, а наоборот лежит тихо, это состояние требует серьезного внимания. Ребенок или настолько ослаб, что не может кричать, или он без сознания, что выражается в отсутствии реакции на обращение и прикасание. Характерными симптомами при сотрясении мозга являются тошнота, рвота. Возможно, потеря сознания, продолжающаяся от нескольких минут до получаса. Здесь речь может идти о глубоком повреждении, ушибе мозга. В любом случае, если состояние вашего ребенка кажется вам серьезным, например, нарушено дыхание, отсутствует сознание, не следует тормошить ребенка, пытаясь привести его в чувство. Следует немедленно вызвать скорую помощь, держа ребенка в стабильном положении. При потере сознания следует повернуть на бок голову ребенка, чтобы рвотные массы не попали в дыхательные пути. Вести ли ребенка в больницу самостоятельно? Это тогда благоразумно, когда нет повреждений, опасных для жизни. При полном сознании ребенка, при улучшении его состояния или в случаях, когда нет возможности дождаться санитарного транспорта. В сомнительных случаях не стоит рисковать. Большинство серьезных происшествий, которые могут произойти с младенцами и маленькими детьми, наблюдательные родители способны спрогнозировать и предотвратить при бдительном надзоре. За малышом нужен особый присмотр, чтобы избежать травм и несчастных случаев. Большинство травм можно предупредить, если не оставлять ребенка одного. И следует навести в квартире соответствующий порядок, то есть создать безопасную среду для ребенка. Начиная с 3-месячного возраста нельзя оставлять ребенка без присмотра на высоте. Если вам необходимо отойти, либо берите малыша на руки, либо кладите в кроватку. Когда ребенок освоил переворачивание, переодевая его, придерживайте туловище. Старайтесь, чтобы голова ребенка находилась подальше от края пеленального стола. Уважаемые родители, напоминаю вам, что большинство травм у детей происходит вследствие классического недосмотра родителей. Наша передача подошла к концу. До свидания. Берегите себя и своих близких. Главная идея аптечной сети «Будь здоров» – это предоставлять необходимые лекарства по доступным ценам. Аптеки «Будь здоров» постоянно расширяют вид своих услуг. Для удобства жителей города Канаш аптека «Будь здоров» по адресу проспект Ленина, 31 изменила свой режим работы с 7 утра до 24 часов ежедневно. Чтобы максимально удовлетворить желания наших покупателей, помимо доступных цен и широкого ассортимента, мы принимаем индивидуальные заказы. Для тех, кто хочет сэкономить свое время, возможно забронировать лекарства на интернет-сайте www.rigla.ru и получить их в аптеке. Будь здоров! Сеть близких вам аптек. В аптечной сети «Будь здоров» действуют полезные программы, с помощью которых экономить стало еще выгоднее. Это карта постоянного клиента «Аптечный кошелек» и программа «Спасибо от Сбербанка». Держатели карты «Аптечный кошелек» участвуют в акциях и распродажах. Новогодний подарок владельцам карты «Аптечный кошелек» – 250 бонусов. Воспользуйтесь ими до 31 января 2018 года. Сделайте ваши покупки выгодными. В этой аптеке я заказываю лекарства. Каждый раз хожу в эту аптеку, и мне нравится. Подробности акции уточняйте в аптеках сети «Будь здоров».